Ludociągny Kalwariowi, Ciminami prasowiony, najświętejszy sakrament, nasz niebiesny testament, Bóg zawziony pochwalony, Ciminami prosławiony, najświętejszy sakrament, nasz niebiesny testament. Bóg zawziony pochwalony, Ciminami prosławiony, najświętejszy sakrament, nasz niebiesny testament. Panie Jezu Христе, присутно серед нас в найсвятейшем сакраменте. Приходим, как просить Тебя о наших интенциях, которые носим в глубине своего сердца, в интенции нашей парафии, будовництва, за всіх ахвяродавців, добродеїв, особливо об навертании для кожного з нас. О Єзу наймилосерднейший, Твоя добриня без конца и оскарба ласки невычерпаемые. Безмежно доверяю милосердности Твоей, якая по все Твои справы. Отдаю Тебе царками беззаговорочно, как таким чином жить им ключуся до христианской досконалости. Горячо жадаю поширать Твою милосердность, про виконание справ милосердности, як для души, так и для тела, особливо клопочуся про навертание грешников, несучи утешение тем, кому потребна допомога, хворым и засмученным. О Єзу, оховуй мене свою власність і свою хвалу. І хоч часом я дрижу від страху, усвідомляючи свою слабость, але в той же час безмежно вірю в Твою милосердность. Нехай же все люди своечасово познають без концу глибину Твоей милосердности, доверятся ее и прославляют ее навеки. Аминь. Єзу милосердний, присутній серед нас на святейшем сакраменте, дякуем Тебе за усі отримані ласки. Перепрошаем за грехи наши, просим за души чисту, терпящих и законающих, у тишине доверим наши просьбы, собранные на это набоженство. З дзённіка святой сестры Фаустыны. Я почула такие слова, коли ты не связывала моих рук, я спасла бы на землю шмат кары, дочка моя, твой позирк обезброивая мой гнев. Хоть в устны твои молчат, ты так моцно ускликаешь до меня, что узрушовывается все небо. Я не могу сховаться от твоей просьбы, бо ты находишь меня не удаленной от себе, але у своим властным сердце. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Аминь. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Tyś żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Wierzę w Boga i cał Всемогутного Stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrysta, Syna Jego, jedynego Pana naszego, jaki był zaczęty od Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamuczony w Wąskim Piłacie, ukrzyżowany, помер był pochowany, zeszł do otchłani na trzeci dzień воскрес помер, узійшов на небо, сядить праворуч Бога і Царя Всемогутного, оттуль прийде судить живих і померлих. Веру в Духа Святого, святый Костел Католический, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житие вечное. Аминь. Участь
предвечный, даруем Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего, и Пана нашего Иисуса Христа, Капера просит за грехи наши и всякого света. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки. Будь милосердный до нас. И до всякого свету. Капера просит за грехи наши и всякого свету. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Будь милосердный до нас и до всякого света. Будь милосердный до нас и до всякого свету. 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 Отче предвечный, даруй Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Капера просит за грехи наши и всякого света. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Отче предвечный, даруем Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа. Капера просит за грехи наши и всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всякого свету. для Его болезной муки. Будь милосердный до нас и до всякого свету. Капера просит за грехи наши и всего свету. Будь милосердный до нас и до всего свету. Будь милосердный до нас и до всего свету.
Будь милосердный до нас и до всего свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас. и до всего света. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. для Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего свету. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Zmiłuйся над нами и над всем светом. O krov i вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як криниця милосердности для нас. Доверяем О Тебе. кров і вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як криниця милосердности для нас. Доверяем О Тебе. кров і вода, якая выплыла з найсвятейшего сердца Иисуса, як криниця милосердности для нас. Доверяем Тебе. Єзу, Доверяем Тебе. Єзу, Доверяем Тебе. Єзу, довіряю Тобі. Святая сестра Фаустина, Молися за нас. святий Ян Павел II, Молися за нас. святий Архангеле Михайле, Молися за нас. благословленный ksiądz Michał Sawocki, Молися за нас. Kyrie eleison, Христа Христос, Кирилл, Chryste poczuj nas, Христа заступай, Ojcze z nieba Boże, zmiłuj над Synie нами, Odkupiciel światu Boże, zmiłuj над Duchu нами, Święty Boże, zmiłuj Święta над нами, Trójca Jedyny Boże, zmiłuj над нами, Miłosierność Boże bezmierzne od nas Stwarycy, доверяем Тебе, Miłosierność Boże najbolsza doskonałość Odkupiciel, доверяем Тебе, Miłosierność Boże niespostигалная любовь Święciciela, доверяем Тебе, Miłosierność Boże niezrozumietna tajemnica Świętej Trójcy, доверяем Тебе, Miłosierność Boże проявление największej mocy Pana, доверяем Тебе, Miłosierność Boże ustworzenie duchów niebieskich, доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka klicze nam z niebycia do istnienia. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka chopliwa увесь świat. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka dorwała nas nieśmiertelnym życiem. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka chowuje nas od zasłużonego pokarania. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka zdejmuje nas z nieszczęścia grzechu. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka opravduje nas usłowie ucielawionych. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka strumieni z raną Chrystowych. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka schodzi z serca Jezusa. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, jaka daje nam Najświętejszą Pannu Maryję za Macię Miłosierności. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w objawieniu tajemnicą Bożą. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w ustanowieniu powszechnego Kościoła. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w ustanowieniu świętych sakramentów. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w sakramencie chrztu i pokajania. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w sakramencie altara i świętarstwa. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w pochylkaniu nas do świętej wiery. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w nawiertaniu grzeszników. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w oświadczeniu sprawiedliwych. доверяем Тебе, Miłosierność Boże w udoskonaleniu prawedników. доверяем Тебе, Miłosierność Boże polewka dla chorych i cierpiących. доверяем Тебе, Miłosierność Boże ucieszenie zmuczonych serc. доверяем Тебе, Miłosierność Boże nadzieję dla tych, kto w rozpacz. доверяем Тебе, Miłosierność Boże jaka jest podróżniczy wszystkim ludziom zawsiody i wszędzie. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, że otyreczuje nas laską. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, supokoj pomierających. доверяем Тебе, Miłosierność Boże i niebiesna rozkosza zbawionych. доверяем Тебе, Miłosierność Boże, pachaloda i palówka duszą czystcowych. доверяем, Miłosierność Boże, korona wszystkich świętych. доверяем, Miłosierność Boże, niewyczerpana jak krynica cudów. доверяем, Baranku Boże, jaki проявил najbolszą miłosierność w odkupieniu światu na krzyży. даруй нам память, Baranku Boże, jaki miłosiernie kieruje Ciebie za nas podczas każdej świętej mszy. выслухай нас, Baranku Boże, jaki z bezkończej miłosierności odpuszczajesz grzechy nasze. смилуйся над нами, Miłosierność Boże ponad wszystkie Jego sprawy. тому милосердность Пана прославляем на ней. Молим się. Boże, miłosierność Twoja bezmierna, jak skarb litości bezkończej, глянь na nas łaskawo i umacuje naszą nadzieję na miłosierność Twoją, jak my nigdy nawet u samych ciężkich wypróbowaniach nie poddawali się, rozpoczęli zawsze z dowierem, zgadzali się z Twojej wolą, bo Ty sama miłosierność prospana naszego Jezusa Chrysta, władara miłosierności, jaki z Tobą i Duchem Świętym okazuje nam miłosierność na wieki. Amen.
Tajemnicu sakramenta uspadań szczyram siebie, tracić moc daroje prawa, Bożą mowy zabawie, co nam rozum nie tłumaczy, światło wiery przyjmia się, Bogu wiecznemu Trójcy, prawosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wieczna życia, dusz to ich pochodzić, dawcu wieczna światła. Amen. Молим się. Божа праз пасхальную таємницю Христа Ти откупив всіх людей. Заховуй нас праву Твоєї милосердності, как ми неспинно згадуючи таємницю нашого збавлення удостоїлися отримати її праз Христа Пана нашого. Amen. Славою Пана, Кожний момент погребі нашими у сакраменті, славлю Пана, кожній моменті, погребі нашими у сакраменті. Славлю Пана в кожній моменті, погребі живих у сакраменті, погребі живих у сакраменті.